Где-то 3 года назад. Компьютера нету. Просто в качестве экспресс-обкатки. Теперь вскрываем этот чудный приборчик. Для дома. Нет, он не для дома. В пару-банк. О, включился. Ну да. Он такой слабенький. Но для летней погоды и для самоката хватит и такой мощности, пожалуй. Ну, типа так вот выглядит примерно местоположение. Хотя это, думаю, уже окончательно. Просто нужно закрепить, чтобы оно так не болталось. Ну, дует, конечно, нормально. Я думаю, в летнюю жару это плюс набегающий поток воздуха. И также водичка, которая очень будет нужна, она пригодится. Зашибись. Двигаться летняя жара наконец-то-таки, поэтому пора бы проверять уже. Кататься и выкатывать этот переходный вид самоката, потому что я буду из него капиталочку делать. На все-таки 1500 км уже совсем скоро, 1500. Я еще на 1000 хотел этим заниматься, но затянулось что-то. А теперь, я думаю, пора. Он совсем уже износился. Юбочку надо поделать. Ну, короче, много чего нужно поделать. Самокат будет другим. Решение примерно такое. Подключен уже к основной баночке, и все, типа запускается, не мешается. Делается очень даже нормально. Нужно, конечно, сейчас потом проверить как-нибудь в практике. Нужно затянуть. Там последние стрихи остались. И все, и можно выезжать в свою жару и получить удовольствие. Ну, насколько это вообще возможно. Так и поставил себе вентилятор, хорошо не на голову. Очень удобно даже. Ну да. Присядешь. Я сяду, пожалуй. Да, посмотри. А знаешь, как Ты он... его уже пробовал? Да. Может, Ну, он, конечно, только слабенький, но он как вспомогательный на самом деле. Типа... нормально бывает. Ну, да, не сказать, что прям мощно. Ты все равно будешь ехать, и это... Ты водичка брызгает. Ну да, я проверял на водичку. Нормально. Прикольно. Единственное, правда, но он, во-первых, полуметаллический, и крючатки тоже металлические. Они как бы, если попасть по воду, будет им не сладко совсем.